Поэтому мы увидели, что многие люди этим возмущены, люди, которые проживают рядышком, они не что, это лады, потому что, это все, что они проживают, что это лады, проживают, что это по Конституции Украины. То есть люди явно почувствовали возмущение, пришли, собрались и высказали свою гражданскую позицию. Мы не хотим присутствовать этот забор, мы здесь гуляем, мы ходим здесь с детьми свастики в принципе, языке. Да, ну, я с... тоже говорю. Ну, да, а вы, вы, А вы, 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 Раз, сейчас, уже сейчас люди, которые подписали, поставили подпись, что они против этого стройки, они фактически являются теми людьми, которые высказали свою гражданскую позицию, что они хотят быть классными хозяевами своей территории. Ну, То есть эти подписи уже есть, и с каждым разом их становится все больше, люди присоединяются, и, собственно говоря, эта волна уже... Идет. А почему у вас такая футболка? Это моя гражданская позиция. Я живу в том селе, которое я люблю. Я люблю свою семью, я люблю свой дом, я люблю место, где я живу. А это место у нас село Лесники. Люди, которые рядышком проживают, это Ходосеевка, они тоже так же представляют с собой громаду, которая заинтересована в том, чтобы здесь был лес. Они могут себе написать, я люблю Ходосеевку. То есть прийти и высказать свою гражданскую позицию. то место, где они живут, собственно говоря, есть их территории. А вы скажите, вы любите этот лес? Может, у вас какие-то воспоминания? А, да я, каждый раз у меня четверо деток и мы очень любим играть здесь в этом лесу. ходить по дорожкам мы проходимся к озеру там деткам очень интересно мы собираем ягоды и конечно это безусловно это храм это природа это экосистема невозможно здесь вырезать какую-то часть деревьев и поставить дом это уже не будет экосистема это не будет то целительное воздействие которое может оказать лес для человека это сейчас очень важно сохранить именно в том виде леса, которым создала природа. Для человека это очень важно для восстановления, для того, чтобы набираться сил. Но, да. как а вот вы заметили это забор, да. А? да? а когда вы его заметили, что вы начали делать? Как только мы его заметили, в душе сразу пошел вот, да. То есть ощущение, что такое ощущение, что природу износило. И чувство, что нужно подать клич и сказать, собрать всех людей, которые это не безразлично. И, собственно говоря, ничего не пришлось делать. Просто пришли так друг к другу. Вот, вот там забор вы видели, да, да. Вот оказывается, еще люди раньше этим занимались. То есть все включились моментально, подсоединились к этому. Учреждения. А сейчас изучаем правовое, правовое. Сейчас мы изучаем правовое поле, правовое юридическое поле. Вся работа начинает вести. Наша цель это территориальная громада, которая проживает здесь в лесниках люди, которые этот лес любят, которые издавна уже знают, которые коренные сельчане, они знают, что это их лес, знают, где он рос, где он не рос, как нам там рассказывают, он там где-то не рос, на самом деле он это лес. А, То есть эти люди должны иметь право здесь быть хозяевами. Мы хотим это установить, мы хотим востребовать свое конституционное право. Почему? Потому что права не дают, права берут. Мы должны взять свое право. Спасибо. <связательно> Еще раз, как вас зовут? <связательно> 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 <связательно>

Да. Многодетная мать. А я, я поняла. Но ну, может есть какая-то да сейчас организация. Громада, нас, или организация? Да, громада ну, Это жители, которых здесь ну, лет ближе всего к тем, кто проживает вот здесь сейчас. Ага. Да. И поэтому первый отклик пошел от наших улиц. Ага. То есть я представляю улицы обсерваторная, лесная. Мы инициативная группа по защите леса. И представитель инициативной группы Да, да, да по защите леса. Ага. Все, спасибо вам Пожалуйста.